Всем привет! Сезон тыквы в самом разгаре, и сегодня я хочу предложить вам приготовить потрясающий вкусный тыквенный пирог. Это будет настоящее волшебство, наполненное ароматами лимонной цедры и корицы, а также сочетающее в себе хрустящее рассыпчатое тесто и нежнейшую кремовую начинку из тыквы. Так что если вы хотите узнать, какова осень на вкус, не переключайтесь и давайте готовить. С вами канал Жизнь вкусная. В тесто для этого пирога я добавляю кукурузную муку и очень рекомендую завести и вам упаковочки такой муки. Оно прекрасно облегчит тесто, оно станет более рассыпчатым и нежным, а также эта мука прекрасно подойдет для добавления в печенье, в бисквиты, в разнообразные кексы, а также в сырники и творожные запеканки. Для приготовления теста я беру 100 грамм пшеничной муки и 50 грамм кукурузной муки. Она облегчит глютен, и тесто получится более хрупким, более нежным, более хрустящим. Также я возьму 50 грамм ледяной воды, 100 грамм очень холодного сливочного масла, можно даже его положить заблаговременно в морозильную камеру, щепотка соли, четверть чайной ложки корицы и цедра половины лимона. Но мы натрем цедру всего лимона, потому что еще цедра пойдет у нас в начинку. Натираю цедру лимона на очень мелкой терке, стараясь не задеть белую часть. Нужно снять только желтую, которая самая ароматная. Так, цедру я сняла. В миске я смешиваю обычную пшеничную муку с кукурузной, также корицей, щепоткой соли и половиной натертой цедры. Тесто, сахар мы не будем добавлять, это подчеркнет то, что начинка будет сладкая и пирог получится в результате не слишком приторным. Теперь я натру в эту смесь сливочное масло. Натирать масло я буду достаточно быстро, по крайней мере я буду стараться делать это быстро. И использую ту же терку, на которую я только что натирала цедру, только использую другую сторону с более крупными отверстиями. Именно поэтому важно хорошо охладить масло и даже чуть-чуть его подморозить, для того, чтобы работать с ним было проще. Теперь я перетру эти кусочки с мукой, с сухими ингредиентами. Мне нужно добиться такой текстуры теста, в котором кусочки масла слегка ощутимы, для того, чтобы не было полной однородности. Тогда тесто получится слегка слоистым. Я как будто создаю такие масляные хлопья. Сейчас я понемногу начну вводить воду и перемешивать до того, как тесто соберется в единый комок. Как только вы заметите, что тесто начало слипаться, этого достаточно, больше воды добавлять не нужно. Я подготовила кольцо, в котором буду выпекать мой пирог. Вы можете использовать форму диаметром 20-22 сантиметра. Я установила кольцо в диаметр 18 сантиметров, для того, чтобы пирог получился высоким. Теперь я распределю по кольцу тесто руками. Я не буду использовать раскатывание. Если вы хотите, вы можете поступить так же, как я, либо раскатать тесто скалкой и уложить его в форму. Я хочу добиться такого эффекта максимальной домашности, уютности пирога, поэтому буду все делать руками. Стараюсь делать бортики однородной толщины и однородной высоты, но если что-то получится не совсем идеально ровно, в этом будет изюминка. Но толщина все равно должна быть однородной, потому что иначе тесто пропечется неравномерно. Нам же нужно сделать так, чтобы тесто пропеклось однородно. Тесто я уложила, посмотрите, какой получился красивый и уютный рваный краешек. Теперь я отправляю форму с тестом в холодильник на 1 час. Для приготовления начинки для пирога я возьму 500 грамм пюре тыквы. Я очень часто покупаю большую тыкву, разделываю ее сразу за раз, запекаю или отвариваю и потом использую пюре в тех блюдах, в которых мне хочется. Также я возьму 200 грамм жирных сливок, у меня домашние сливки, 100 грамм сахара, 3 яйца, а также половину уже ранее натертой нами цедры лимона и половину чайной ложки корицы. Отправляю в удобную какую-нибудь емкость для смешивания тыквенное пюре. Лучше брать тыкву мускатную, которая более ароматная и более сладкая. Добавляю к ней сахар, яйца,
корицу с цедрой и жирные сливки. Вы можете брать магазинные сливки 33%. Все эти ингредиенты нужно будет попросту смешать блендером. Форма с тестом уже хорошенько остыла. Внутрь я укладываю листы пергамента для того, чтобы уложить груз. В качестве груза я использую старый горох с фасолью, у меня тут все вместе. Отправляю форму с тестом в духовку, разогретую до 220 градусов, на 15 минут. Прошло 15 минут, корж подпечен. Сейчас я аккуратненько достану, сниму с него груз. Невероятно благоухает лимонной цедрой, просто потрясающе. Так, тут остывает до следующего раза. Я выливаю сюда подготовленную начинку. Отправляю пирог выпекаться в духовку, в которую я убавила температуру до 180 градусов, минут на 30-35. Прошло 35 минут, пирог готов, его пора доставать. Посмотрите, как должен пирог выглядеть. По периметру начали появляться небольшие трещинки, но посередине он еще подрагивает. Пирогу нужно дать остыть и после этого разрезать. Друзья, я готова поспорить, что мой тыквенный пирог обязательно заставит вас полюбить этот овощ, даже если до этого вы его на дух не переносили. Обязательно приготовьте его для себя, а также не забудьте поставить лайк этому видео и подписаться на мой канал. Я уже готовлю для вас кое-что очень вкусное. С вами была Галина Артеменко.